Ситуация. Так что те соревнования, которые мы сегодня провели, они еще раз показали нашу славную подготовку, круговую поруку. Есть одно лекарство, это коллективная ответственность. Коллективная ответственность. По нашему составу я уже сказал, если коллективы этих двух поездов не поймут ситуацию, то в принципе я решу вопрос о сокращении пожарного поезда станции есть тут кто-нибудь свидетельство? Есть. Ну, значит, можете передать, там у вас один. Кизюн. Кизюн, вот. Или коллектив добивается и ставит его такое положение, что он уходит с нашего коридора. Или пожарный поезд станции Винницы будет до нового, после Нового года сокращен. И ни один человек с пожарным поезда я не возьму стрелковую охрану на работу. Ни одного человека. Я не могу смириться с тем, что вот один кизюн свиницы, испортил все то, хорошее решение, все хорошее понимание, вот, которое было отработано другими поездами, как вы. У меня докладывают, что я выдал дисциплину в Украине, посмотрел, посмотрел анализ карточки сказал, что ничего страшного нет. Красный госфар в организме не накапливается. Опасности для здоровья людей нет. Вот. И я говорю, что эти люди эти люди. По большому счету, они были на заключительном стадии. А некоторые даже на машине везли, чтобы их поменять. Только переехали э, границу Львовской области на машине. Уже им стало плохо, уже они побежали в больницу. Да? Пишите им, что ну, начитались в аварийной карточке этих признаков. Эти это беда для дороги. Начальник дороги очень недоволен этой ситуацией. Недоволен этой ситуацией генеральный директор. Я уже сказал, что подписал приказ, хотя многие должны были получить нагрудные знаки отличника Министерства охраны.